Сегодня мы собрались для того, чтобы дать оценку событиям, в описании в которых оказался нечистый народный чиновник, который впервые после революции гидности бросил вызов общественности. Сегодня мы общественные организации, простые граждане стали свидетелем того, что общественность может действительно эффективно влиять на те процессы, которые раньше нам были недоступны. Формула успеха простая – знать свои права, быть едиными и достигать целей своих не революционным, а именно эволюционным способом. Мы прекрасно знаем, что мнение общественного активиста, активиста для чиновника – это пустой звук. Даже мнение представителей 14 общественных организаций для начальника экологической инспекции Николая Кременко было воспринято им неадекватно. События, которые разворачивались последние 4 месяца, имеют большое значение для общественности, поскольку научили нас объединяться, научили консолидировать наши мысли и эффективно воплощать законодательные инструменты и права, которые гарантированы в Конституции. Де-факто Объединенная Коалиция общественных организаций была создана и э, соображена именно благодаря этим всем действиям. Хочу напомнить, в период с марта по э, июль месяц на адрес агенции э, мы получили большое количество жалоб от э, обычных граждан на начальной экологической инспекции. В связи с этим представители 11 общественных организаций встретились, чтобы дать, провели официальную встречу, чтобы дать правовую оценку деятельности одиозного начальника. Изучив факта, что практически все единогласно единогласно проголосовали и выразили недоверие Николая Клименко, про что э было его проинформировано. А, к сожалению, Клименко не сел за стол э переговоров со общественниками. И более того, публично назвал общественность и сказал, что она заказная. Более того, приравнял одного из нашего активиста, оточника, бойца, что тот ему схож на Тулуба. Безусловно, после этих событий в августе представители уже 14 общественных организаций подписали протокол недоверия и направили документы на профильного министра и, без, без, безусловно, мы проинформировали про это а, начальника экологической службы Николая Кременко. Кременко провел пресс-конференцию, на которой он заявил, что подает иск на 11 общественных организаций и 3 ЗМИ, средства массовой информации, а, на сумму 280 тысяч гривен. А позже его а, начальник подает второй иск на сумму 150 тысяч гривен на нашего активиста и на областную граду по защите так называемых достоинства чести, достоинства чести. Таким образом, чиновник решил не стравлять на, на указанное ему ошибки и просчеты, и просто уничтожить общественное мнение. И такие действия, безусловно, нанесли всем нам непоправимый моральный ущерб. Хочу сказать, что мы сделаем все возможное чтобы Клименко и ему подобные были привлечены к уголовной ответственности. Мы давно не верим в иллюстрацию, потому что чем больше о ней говорится, тем больше ее просто не существует. Мы считаем, что увольнение чиновника это не есть наказание. Большего, бывшего чиновника впереди ждут 4 уголовных производства по более чем 10 эпизодам преступной его деятельности. Общественность будет внимательно следить и контролировать досудебные расследования по указанным делам и не успокоится, пока суд не вынесет по ним справедливый приговор. Мы считаем, что должность – это не индульгенция. Подводя итоги, хочу сказать, что агенции в дальнейшем будут пресекать подобную практику в Чемпионской области, когда чиновник позывается, пытается судиться с простыми гражданами, защищая так званую честь. Таким чиновникам мы будем давать боем по рукам. Такой я хочу приятно заметить в области больше не будет. Еще раз хочу сказать, что мы общественность, мы сила, которую действительно нам просто нужно осознать. Нам действительно вообще-то нужно начинать что-то менять внутри себя. Совсем можно менять даже историю, только не нужно останавливаться и быть равнодушным, нам нужно складывать руки. Пользуясь случаем, я хочу, если не поблагодарить партнеров, и общественные муки, в которые поставил плечо, есть и остаются были, и остаются с нами. Хочу отдельно поблагодарить средства массовой информации за их патриотизм, за то, что они не уставали отслеживать те события, которые развиваются в протяжении последних четырех месяцев. Хочу отдельно поблагодарить Юрия Жулякова, которого, наверное, бы действительно этого всего не было, поскольку Наши общественная организация, мы в первую очередь ориентированы, и нам сложно бороться с чиновниками, не имея а, инструментов, и мы должны признать, не имея тех связей, благодаря которым а, действительно можно что-то решать. Поэтому Работа велась не только, акцентрировалась на товарища чиновники Климента. Здесь велась объективная, полная борьба с нечестными на руку чиновниками в любых сферах и отраслях. Благодаря совместным усилиям и общественности было остановлено противоправный силовой захват 43 тысяч тонн государственного сахара, который находится на складах Ферес. Это благодаря всем активистам, которые, как говорится, могли это приостановить. Правоохранители на сегодняшнее время проводят проверки по незаконному учреждению имущества коммунального предприятия в школе. Это граждане обратились в Полянские камни, я, соответственно, материалы перемотавил соответствующий орган проверки. В судебном порядке было отменено постановление прекращения уголовного э, дела по факту незаконной передачи земельного участка, который принадлежал э, экологической инспекции в Черкасской области в фирме с э, иностранным капиталом бело Украина. Сумма ущерба, нанесенного государству этим действием чиновниками с экологической инспекции оценивалось в 700 тысяч гривен. Мои координаты известны и СМИ, и общественным организациям, поэтому все, кому я могу чем-либо помочь, могут меня по моим контактным телефонам найти. Следующее, что хотел бы вам еще сказать, когда После презентации ко мне обратились общественная коалиция в составе 11 общественных организаций. По факту злоупотребления служебным положением на тот период действующего начальника государственной политической инспекции Клименко. По данным фактам, мною совместно с общественными организациями были собраны ряд документов и отправлены в компетентные органы для проведения дальнейшей проверки и если есть состав преступления, соответственно, возбуждение уголовного производства и расследование, доведение его до логического заключения то до решения суда. Вот. Результатом этой работы, как уже сказал коллега, есть первое, это то, что этот одиозный чиновник Клименко Николай Григорьевич был освобожден с занимаемой должности приказом министра экономической инспекции. Вот. И помимо этого, естественно, возбужден ряд уголовных производств на десяток эпизодов в отношении непосредственно должностных лиц экологической инспекции. Результат, который, как говорится, я думаю, недолго нам останется ждать, мы это озвучим, когда будет принято решение согласно закону. И мы на текущих конференциях обязательно вам добьем, что сделано в этим уголовным делам. Великое спасибо всем активистам, громадским организациям. И хочу привитать, знаете, с этой победой. Мы не должны бояться этого. Никто из нас не ожидал, как так говорят, крови. Никто не ждал каких-то там позбавления посад или освобождения каких-то Людей з посад це завжди втрата робочого місця, скажімо так, і втрата забезпечення для сім'ї, скажімо так, людини, яка працює, але я все-таки вітаю. Це перемога наша, тому що як сказав Іван Миколаївич, посада людини-чиновника це не індульгенція для того, щоб він міг робити все, що він хоче. Це ми повинні зрозуміти. Ми це показали тим чиновникам, які сьогодні залишаються на своїх посадах. Що вони повинні працювати за, для, на користь громади, представляючи функції держави і забезпечуючи реалізацію норм законодавства, конституції, відповідно своїх посадових обов'язків на ті посади, які вони відбувають. Знаєте, дуже цікаві процеси зараз відбуваються. би не, не хотіли, якби ми не жадали більшого, я хочу більшого, але все таки процеси демократизації в суспільстві відбуваються. Прокуратури відібрана так звана загальна наглядова функція. І дехто вважається поганим таким явищем. Ах, прокуратура перестала працювати. При наявності достатніх законів по боротьбі з корупцією, проведення ілюстрації органи СБУ, прокуратури слідчі органи, вони ніколи не виконують сьогодні в повному обсязі цієї функції. І ним дійсно, як сказав Єрій Олексійович, що реально в цьому не відбувається, і боротьби з корупцією реально не відбувається. Ми досягаємо певних результатів. У нас є дуже багато питань в Роднинській тоже много вопросов. Начнем с того, что, допустим, опять-таки, общественные організації буквально недавно задокументували, не один раз, а регулярно, как бы сказать, день через день обязательно фиксировали как браконьеры на черной яме, которые вообще никто не имеет права там что-либо ловить, вылавливали тоннами рыбу. Тем самым, ну кто, допустим, может быть не совсем ориентируется, на, в этих местах рыба зимует. И получается, что ее вылавливают, а потом кто-нибудь, как говорится, из обычных любителей рыбаков говорит, да нет рыбы в Днепре, так откуда она возьмется, если ее вылавливают институты. И в тех местах, где нельзя. Поэтому это тоже проблема, тоже будем работать над этим моментом. Может быть, общественники еще что-то подскажут. Тому я благодарен за эти семинары, нам треба больше и на эти семинары проводить, чтобы мы были фахово подготовлены, делать свою работу, как это делает вот фахивец, я получу, не могу сказать, людина, которая имеет достаточно Увага не освіту, а освіт. Він має, і коли я подивився, його так би мовити перелік, тому що він закінчив який має освіти, тому він і може це пахово робити, і тому він може документи відповідним чином підготавлювати для того, щоб вони були прийняті відповідним органом. Тому ми повинні бути навчені, якщо це може зробити одна людина, поки що його закидують цими заявами, і він вимушений це робити. Ми повинні бути навчені це робити окремо для того, щоб е, зробити нашу діяльність більшович. Тому моя пропозиція від агенції, нашої асоціації більше зробити планову цю роботу і вчити один одного. Одна завдання сьогоднішньої прес-конференції це поділитися досвідом з іншими громадськими організаціями. Нам треба вчити один одного, вчитися для того, щоб ми були фахівцями в тому ті справі, яку ми робимо. А це справа одна. Контролювати діяльність. Посадових службовців контролювати діяльність органів державної влади і місцевого самоврядування, бо ми є власниками, ми є джерелом влади, на своєму суверенітету. Це наша свята, це наш святий обов'язок. Ми винуваті, я казав, завжди кажу, бо ви не покаяєтеся. Ми віддали своєю недбалістю в руки чиновників, в руки громадських органів, руки державних органів. Цього совредування і маємо ті, на жаль, наслідки, і вимушені тепер робити те, щоб повертати це собі. Будемо є дати наші зусилля. І закінчуючи свій виступ, я хочу сказати фразою перед камерами, яке я не знаю, де на яких каналах це буде висвітлено, і хто побачить. Я хочу, щоб побачили мої очі, побачили нас всі держслужбовці, і я кажу, ми продовжимо йти далі. Ми йдемо, і ми будемо робити ту роботу, яку ми започаткували, і досягати тих результатів, які ми вже маленькими кроками досягаємо. Тому знайте, народ повертає собі всю повноту владу, він бере відповідальність за те, як ви працюєте, що ви робите, де ви використовується, як використовуються ресурси власникам, яких кожен з нас є. Дякую вам всем за увагу. Еще раз вітаю вас всех с премьерами.